Школа есть такое? <свят> <свят> Блин, разрыв стереотипов. Конечно, конечно. Вот это то, чего мне не хватало. Дивлюсь на натуральную фоточку, смазливая блондинка с благостной улыбкой и понимаю, 35 лет прожила, а вот тинь, я что поняла главный закон вселенной. Стань гейшей и будет тебе счастье. Особенно, если трохи почитывать всяких там овчинниковых с их сакурами, то шаришь, что то, что надо. Навчить навчи гейшу Люсю, будь правильной гейшу, чтобы теперь уже правильная гейша Люся нашла себе этого мужика и обрела гармонию айфон 6 и сам Я это вижу. Прихожу я все-таки в кимоно, а не было. и кажу, конечно, мой великолепный начинаю играть на арфе, цитировать японскую классику, заваривать чай пиктора часа. Потом пение и вымывание в дубовой ванной моего господина. Ежесекундно оригато за то, что с зашел и разрешил коснуться тебя, мои самурай. Я не знаю, я бы мужики, но лично не коханы. Прокрутить это все, чтобы в момент одевания кимоно. Все остальное тоже потеряет смысл. И вообще, называйте свои проекты правильно. Школа для по раскручиванию лохов на бабки. Это вы. то я вам сейчас скажу прямую речь знакомого, что был в Японии и Трахал ей, почти настоящую. Ты ж понимаешь, что там менталитет такий. Женщина це энергия им. Мне должна быть загадочна, мягкая, велотекущая. Прикольно для разнообразия, когда тебе за каждую фрикцию каждую нежным голосом спасибо. Но если постоянно, то стоит понятно, чего че, че среди японцев наипише сексуальных сбочинцев. От вы себе выявляете нашу Украинку велотекущую в у нас же не телка, то огонь. Хотя, если кимоно на голове тело, чтобы все-таки снять можно было, то почему бы и нет?